Привет! Сегодня у нас тема, такая интригующая. Этноним Бурут. Откуда он взялся, так в иратских, а потом и в китайских источниках называли тиньшанских киргизов. Будем разбираться. Да, и опираемся мы в основном на исследование Ти.О. Бешеналиева. Он, значит, копался в китайских архивах, смотрел, что писали до него. Да, и с монголоведами консультировался, что важно. Именно. В общем, наша задача понять, что может означать это слово «бурут» и как оно связано с историей, с местами, где жили киргизские племена. Ну что, начнем? Бурут — это, как мы сказали, ойратское название. Версий происхождения было много, да? Да, и самые разные. Ну, там связывали с Беркутом, например. Но как-то не очень убедительно все это выглядело. А Бейшеналиев предложил смотреть на географию. Сначала думал, что это просто горцы. Именно так. Но новые данные, они позволяют немного уточнить. Смотрите, связь киргизов и уйратов, она же давняя, еще с XIII века они рядом жили. Угу. И важно, что киргизы уже тогда не были, скажем так, единым монолитом. Вот Рашид ад-Дин, известный историк, он их разделял. Были кочевники-скотоводы, у которых даже города были, земледелие. Ого. И были и другие лесные киргизы. Они жили выше, в верховьях Енисея, в такой горно-таежной местности Кемкемджуут. Так, вот здесь интересно становится. Как это связано с бурутами? Название местности могло перейти на людей. Вот тут возможный ключ. В названии Кем-Кем-Джаут — Бору. Кем-Кемчик — это с тюркских языков, малая речка, малая вода, тут вроде понятно. Угу. А вот Бору — это слово есть в монгольских языках, и в айратском тоже. И значит оно каменные горы, скалистые горы. То есть... Угу. То есть вполне вероятно, что айраты, их соседи, могли назвать ту часть киргизов, которая жила вот в этих самых скалистых горах, по характерной черте местности. Понимаете? Буруты — жители Бору, каменных гор. Угу. Не просто горцы, а конкретно живущие среди скал. Это уже более конкретно, звучит логично. Да. И дальнейшая история это как бы подкрепляет. После Чингисхана киргизы, вот эти лесные, вошли в состав айратских туменов, таких военно-административных единиц. Угу. Кстати, ведь и сам термин «айрат», кажется, тоже связывают с лесным народом. Есть такая версия, да. Ой-арат — лесной народ. Но потом уже в XIV-XV веках там начались, скажем так, трения между киргизами и айратами. Борьба шла. И это привело к тому, что киргизы разделились? Или, может, там еще какие-то причины были? В источниках что-то об этом есть? Угу. Основная причина, которая указывается, это как раз конфликт с ойратами, нежелание подчиняться. И китайские источники вот этой эпохи Мин, это 15 век, они как раз фиксируют две группы. Одни киргизы так и остались в составе Ойратского союза, А другие? а другие, судя по всему, ушли. В тех же минских источниках упоминается отдельный район Цирджисы, это искаженный киргиз, на западе, как торговый партнер Китая. То есть часть киргизов откочевала с Алтая на Тиньшань. Угу. И есть даже такая китайская рукопись Сию-Тухжи. Там прям говорится, что киргизы переселились на Тиньшань где-то за 330 лет до цинского времени. И причина — смуты. И, вероятно, как раз уйратские. И получается, что вот эту новую группу на Тиньшане, более поздние цинские источники, 17-19 век, они и называют бурутами. Именно. А тех, кто остался на Енисее, продолжали называть по-старому Тьели-Сизы, то есть тоже пытались передать слово «киргиз». Совершенно верно. И вот тут интереснейшая параллель возникает с русским названием «дикокаменные киргизы». А, точно, слышала такое. Чукан Валиханов, известный исследователь XIX века, он писал, что русские так называли тиньшанских киргизов, во-первых, чтобы от казахов отличать, их тогда часто киргиз-кайсаками звали, а во-вторых, чтобы подчеркнуть характер местности, горы, камни, дикие места. И насколько это доказано, что дикокаменное — это именно калька с бурут? Или это просто красивое совпадение? Прямых указаний, что вот русские взяли и перевели ойратское слово, конечно, нет. Но семантика, смысл, он же совпадает поразительно. Буру — каменные горы, брут — живущий в каменных горах. И тут
Дикокаменные. Очень похоже на смысловой перевод, на кальку. То есть название, которое дали ойраты по ландшафту. Оно потом независимо или через какие-то контакты попало и к русским, и к китайцам. Так, Весьма вероятно, да. так вот оно что. Значит, загадочное слово «бурут» — это, похоже, не какое-то случайное прозвище, а айратское название. Оно отражало гористый пейзаж, где жила часть киргизов. Потом это название как бы переехало вместе с ними на Тяньшань. Угу. И его подхватили другие народы. И русские в форме дикокаменные, и китайцы. Да, все сходится. И вот тут, знаете, возникает такой более общий вопрос. Как часто бывает, что внешние названия, экзонимы, как их называют ученые, которые дают соседи или завоеватели, они начинают жить своей жизнью? Они закрепляются в документах, в истории и порой влияют на то, как воспринимают целый народ, может быть, даже сильнее, чем его собственное имя, самоназвание. Вот пример с бурутами и дикокаменными, он же очень показательный в этом плане. Есть над чем подумать, правда?